Пномпень развивается очень быстро. Открываются новые локации. Вот новую набережную недавно открыли. Такая аллея. Застраивается. Вот это тоже все новое. Здесь вообще был недавно совсем пустырь. И вот сейчас уже такая новая локация для города, где можно погулять, покушать, просто подышать воздухом. Здесь от берега реки, вернее на берегу реки, прохладно, ветерок, бриз такой приятный. Очень круто. Наслаждение.